Ну, нормально. Готов? Не, ну пускай соберутся сейчас. Соберем людей немножечко. И потом соберем. Родные сябры мои, добрый добраноч. Час ночи уже. О, 50 нас! Вау! Фу, больше! Короче, хочу спеть для вас вместе с Ромой песню, которая классного белорусского молодеченского автора на белорусской мове. Называется «Гучи, моя песня, гучи». Эту песню я очень давно ждал, когда я там смогу исполнить. Она ее практически не найти в интернете. Но я считаю, что песня должна звучать, и она очень крутая. Поэтому мы решили ее спеть вот здесь, в эфире, с Ромой. Текста тоже в интернете нету, все, мы с кассеты практически списывали. Ну давай, поехали. Распалю огонь, ды збяру сяброў, аб жыцці быці будзе шмат размоў. І хоць сёння ўсім нам нялёгка жыць, а сяброўствам мы будзем даражыць. Затрашыць агонь, пойдзе дым клубом, туманом начным ляжа над вадой. І так хораша, і сябрам я рад. Ды хутчэй падай мне гітару, брат. Гучы, мая песня, гучы. Гучы раніцой і ўначы. Няхай яе птушкі на крылах нясу. Каб чулі ўсе, чула ўся Беларусь, гучы, мая песня, гучы. Распалю агонь, ды збяру сяброў, аб жыцці быці будзе шмат размоў. Ну а што жыццё? Вока мгненный час, только не тепер, только не для нас. Бо собрались за одним столом, каб согреть сяброў, отулить теплом. Пригадать усіх, кто не тут, а там, з вышыні небес подпевая нам. Гучи, моя песня, гучи. Гучи раніцой і ўначы. Няхай яе птушкі на крылах нясуць. Чулі ўсе, чула ўся Беларусь. Гучи, мая песня, гучи. Яшчэ разочек. Гучи, моя песня, гучи. Гучи раніцой і ўначы. Няхай яе птушкі на крылах несуць. Каб чулі ўсе, чула ўся Беларусь. Гучи, моя песня, гучи. Всем добро. Спасибо, мои хорошие, все, кто слушал. Может быть, мы запишем ее на... Не все слова понятны, потому что это на белорусском языке композиция. Вот. И поэтому, да, не все понятно, но я думаю, тут все очень просто. И можно где-то что-то понять. Вот. Так что вот так вот. Поздно для зрителей. Завтра работу. Не переживайте, завтра посмотрят люди, я же сохраню эфир. Вот. Так что песня вот такая. Рома на гитаре. Ему аплодисменты.
Вот. И, конечно, хочется сказать спасибо огромное автору. Это Лявон Тышкевич, с Молодечинщины. И он с альбома «Вольные песни». Вот. Хочу эту песню теперь. Вот. Все понятно. Ну вот, видите, все понятненько же. Белорусский язык — это что-то между русским и украинским языком, посередине находится. У нас и для Украины понятно, и для России тоже. Вот. Так, еще разочек припев, и будем завершать эфир. Спасибо. Гучи моя песня, гучи, гучи раніцою і уночі. Нехай я є птушки на крилах несуть, каб чули усе, чула вся Беларусь, Казахстан, Россия, гучи, моя песня, гучи. Спасибо. Спасибо, родные. Все. Всем покосики. Спасибо всем, кто снимает сторисы. По трек мало, потому что спасибо вам за это. Пока-пока-пока. А ты можешь...